Все были дома и все перелякались дуже. Дело в том, что первый взрыв был такой, только ухкунул и все. Ну а второй, конечно, все стекла полетели, москитные сетки все улетело. Перепугались, у нас еще малыш пять лет. Ну, тот орал, я жить хочу, и все. Выскочили, конечно. Как-то уже чуть-чуть расслабились, а надо прятаться все-таки. Воздушная тревога. Ну, а ночью ж не будешь бегать без конца. Ну, такие вот дела. Взрывная ж волна, я так понимаю, что она как ухнула, и все улетело. И шифер у людей полетел, и все. Это мы просто поубирали уже во дворе, и стекла, и все. А так, конечно, все серьезно и страшно. Одны векной, и вот это все... С той стороны на чердаке эти фронтонные окна повылетали. Через дорогу у соседки тоже москитные сетки повылетали. Большое окно вылетело. Потом дальше у соседей по крышу, тоже окна повылетали. Потом еще ну, по этой стороне у них вообще дверь это, бронированная вот в дом заходить. Там вообще она вот такая перекошенная, она вообще не закрывается. И трещины пошли».